Ты, вот скажи мне, кто в такой куртке зимой ходит? Еще и без шапки. Подвороты закатал и думает, что крутой. Вот сейчас что найду, этими будешь лечиться. Я не собираюсь за тебя деньги еще тратить. Так, смотри, вот лекарство. И чем это ты болеешь, интересно такое? Синдромом хитрости. Так, сколько пальцев я показываю? 4. Скажи 2. 2. Отлично, вставай в школу. Дома! Так, все, я на работу. Так можно я останусь? Делай, что хочешь. Это кто? Ой, внучок, привет, сейчас будем тебя лечить. Вот что на тебя таблетками допичкает, только организм гробит. Ну вот что это такое? Мама, что у нас бабушка делает? Ты думала, тебя не знаю, что ли? Я так и знал, что ты дома останешься. Посидишь с бабушкой, ничего страшного. Так, сейчас сварю картошку, будешь дышать над ней. Поэтому не переживай, она тебя быстро вылечит. О, господи, как дышать? Давай, давай, только сопли туда не напускай, тебе из-за этого еще обед сварю. Так, календула, ромашка. Это что такое? Пойдет. Сейчас мигом вылечим. Так, напей. О, слава богу! Вспомнила, я взяла плед из верблюжьей шерсти, это самая теплая шерсть. Брала на рынке, на, накрывайся. Сейчас еще чеснок в нос засунем. Ну что, вылечился? Нет, завтра в школу. Замечательно. Итак, сейчас мы будем готовить имбирное печенье. К слову, я умею готовить только чай. Купил чипсы на случай, если ничего не получится. Формочки для печенья нашел только такие. Понадобится мука, лимон, сахар. Стоять! А, еще корица. А, еще масло сливочное. Ломай меня полностью. Мука 290 грамм. А как отмерить 290 грамм? Ща реши! А миллилитры это те же граммы? Своя. Это уже 300. Маргош, ты что, под мукой, что ли? Высыпаем. Корица, 1 чайная ложка. А где открывать? Имбирь молотый. Немножко не так. Пахнет реально имбирем. Ну еще чуть-чуть. Ну еще капельку. Ну вот еще чуть-чуть. Так, мне кажется, много. А где соду взять? Сода, видели? А упаковка у соды вообще меняется? Получается такая конструкция. Ты когда-нибудь перестанешь гаснуть? Гори, не газ, замедленно стекаю по твоим запястьям. Так, я не понимаю, какую чашу мне взять для полного комфорта. Сейчас, прикиньте, газ включается и вдребезги, и минус кухня. Ужас. Сливочное масло 100 грамм, 170. Это значит, это почти все масло нужно закинуть, да? Да что ты? Короче, ладно, вот масло, все. Фу, молоком отдают. Сахар 100 грамм. Яйцо 1 штука, надеюсь, яйца есть. Всегда с собой. Хуякс. Мед 2 столовые ложки. А как я смешаю, если там масло твердое? Я в микроволновку поставлю. Надеюсь, все сгорит у меня. Гори, не Я на 1 секунде выключу. Ну что масло такими комками? Вообще адекват? Продолжаем. Это что, слайм? Делаем шар, бацаем в тарелку, моем ручки, Засовываем в пакет и отправляем в холодильник на 2 часа. А в чем прикол? На говно похож. Короче, надо раскатать, у меня дома нет скалки. Может, карандашом как-нибудь. Очень тоненькую, прям вообще. Кое-как еле-еле отправляю первую партию в духовку. Я еще хотела сделать крем сверху на печенье, но я больше не могу, я хочу побыстрее. Я научился готовить, а не вкус. Настроение прям кого-нибудь пранкануть. Мам, можно я этот новогодний подарок себе? Я просто хочу, чтобы у меня слиплось. Я не поняла, ты хочешь, чтобы у тебя Так, кого еще? Маргоша? Кушать? Держи. Зай, ты можешь мне не звонить, я вообще-то занят? Вообще-то ты мне позвонил. Нет, Зай. Мам, подержи телефон, и отойду. Ну давай. Пошла! Зай, слушай, мне сейчас директор написал, сказал переслать тебе, посмотри. Павел, передайте Насте, что она отчислена за неисправленные долги. Это что такое? Повелась, да. Но это бот телеги, который из текста голосовой делает. О, дай ссылку. Ссылка в шапке профиля, смотри, Зай, там все, Зай, скринься. давай, мне некогда, я дальше пошел пранковать. Ну что, проверим ваше задание после каникул. Записываем классная работа. А как пишется? Слишком много букв. Больше 3 букв не переварил. Так, я смотрю, все здесь, кроме Пети. Где Петя? Так, все, с этого года я точно начинаю хорошо учиться, получать 5 и выполнять все домашние задания. Какая-то девка 2. За что? За контрольный в прошлом году забыла выставить.
Вредно хорошее. Ну что, рассказывайте, как каникулы провели? Кто куда ездил? Кто что видел? Кто где был? Я была в деревне у бабушки. Зай, слушай, мне неинтересно. Я пришла рассказать, что к нам в класс пришел новенький. Знакомьтесь. Забыла, как... Дима. Он пришел к нам из 25-й школы. Надеюсь, все с ним подружатся. Очень хороший мальчик. Находи себе место, присаживайся, не стесняйся. Если какие-то вопросы будут, то обращайся. Присаживайся. За что тебя из школы выгнали? Ой. И что-то место занял. Да я себе без понятия, кто это. Мальчик, тебе помочь? Ты кабинетами ошибся. Ну как тебе новенький? По нашим расчетам. Да ничего такой. Хватит болтать! Скоро уже конец года, оценки выставлять четвертные, а вы болтаете. Надо было в 28-ю идти. О, время 8:30, пора и подкрепиться. Катя, Кать. О, а я, кстати, тоже взяла. Это что такое? Ну, вроде суп, если я ничего не перепутала. Тогда разливаем. Вкусный суп. Моя мама готовила. Так понятно, что это я бы давно уже отравился. А что-то типа десерта у нас вообще сегодня будет? Зай, обижаешь. О, Готово. жалей, не жалей. Ну, после плотного обеда, как говорится. В юге! Паша, блин! Что? Я ручку доставал. Внимание, пожарная тревога. Так, берем все самое необходимое. Жизни твоей математички. Единственное, что вас связывает, это то, что вы оба не спите по ночам. Только она не сидит до утра в телефоне, как ты, а сидит и придумывает сама контрольную, на которую вы завтра не сможете найти ответы в интернете. Я не могу ответа найти. В 7:30 утра она уже сидит в классе за столом и придумывает план скам, как она будет ставить всем двойки. Плюсы математички. Их нет. Минусы. Она никогда не болеет, не уходит в отпуск и вообще на тот еще живчик. Ну, если она чихнет в классе... Она чихнула. Будьте здоровы. Здоровья, счастья, любви. С Новым годом! Иисус воскрес. Ее предмет еще никому не давалось понять, ну кроме отличницы Алены на общеумне Илона Маска. Извините, у вас ошибка на доске. Это место сейчас взорвется. Математика — единственный предмет, который стоит у вас в расписании почти каждый день, и математичка сама этому не очень рада. Если же вы не сделали ДЗ на ее урок, то лучше вообще не приходить, потому что в конце урока она обязательно их соберет и потащит домой. Время 11 вечера, она сидит и проверяет ваши домашние, попивая горячий чай. И именно на твою тетрадь она пролет его и скажет, что ты ее просто не сдал. Продолжаем рубрику Паша и кухня, от которой через пару минут ничего не останется. Мне кажется, что по продуктам можно, в принципе, понять, что я буду готовить. Окей, подсказка, лаваш. Мне кажется, по лавашу точно понятно, правильно. Произведение искусства. Да шаурму мы будем готовить. Так, ладно, все, поехали. Чаггинтон, мы летим на всех парад. Давайте начнем с грудки. Грудка у нас в таком экземпляре. Давайте лишнее уберем. Сначала расправимся с курицей. Расправимся, да с ней уже расправились. Ой, такая класс. Уйди. Еще не сказал, короче, мы шаурму сделаем. И потом я схожу куплю, приду и сравню. Какая лучше? Давайте все, мы храбрые. Я мужик. Маргош, ты чё? Понюхать хочешь? Она любила нюхать. Сейчас такую шаурму заеб... Все попали. Открою свой ресторан. Буду шаурму делать. Я хочу сделать 2 шаурмы, потому что у меня лаваш обычный и сырный. Прикиньте, у нас будет сырная шаурма. Это нанотехнологии. Без мяу. Маргош, ты ела минуту назад. У нас 4 сковороды. Ужас. Кидаем грудочку. Ну так прям вываливаем, чепухер. Мишанька, не стесняемся. Так, далее мы нарезаем вот эту вот композицию, да. Хоть что-то я умею. Ну, кроме капусты. Капусту маму попрошу. Так. Я слышал лайфхак, нужно жвачку. Жвачки нет. Огурец. Мы его режем не вот так вот. Вот так вот. Помидор мы также режем кубиками. Теперь самое страшное — это капуста. Я не хочу, Лаваш. Мазюка, капусточка, огурчик, помидорка, лучок. И самое главное — курица. Так, вот 2 шаурмы, сейчас я их жарю, потом иду к дяде Васе за его шаурмой, потому что у меня больше шансов отравиться, чем у него. У меня сгорела шаурма. Его, оказывается, дядя Тёма зовут, а не дядя Вася. Спасибо. Мне кажется, здесь очевидно. Шаурма Тёмы, друга моего лучшего. Но, как всегда, на высоте. С Богом. Я в туалет.
Итак, в понедельник состоится родительское собрание. Если кто-то из ваших родителей не придет, я буду звонить лично. А если наша мама узнала, что мы с тобой на биологичку наблевали? Да мне кажется, не должны. Ты вообще помнишь, что она тогда нам сказала? Все нормально, это естественно. А то, что мы кабинет химии случайно взорвали, тебя не смущает? Нам лучше не говорить мамам в собрании. Согласна. Все, договорились. Паш, я не поняла, а в понедельник родительское собрание, что ли, будет? А ты откуда знаешь? Ну, точнее, я хотел тебе рассказать вот сейчас, прямо хотел пойти. Так откуда ты узнала-то? Да мне это, мама Насти рассказала. Я надеюсь, что про тебя мне хороших новостей ждать. Да, я тоже надеюсь. Ну ладно. Настя! Стой! Мы же договаривались не рассказывать. А что, твоя мама тоже в курсе? В смысле тоже? Ну, моя мама узнала от учительницы. Она, походу, теперь всем звонит и предупреждает. Все, Пася, пошла. Хорошо. А ты чего перепуганный-то? Мама, ты меня потом ругать не будешь? А что, ей за что ругать, что ли? Да нет, нет. Что ты взяла? 1 hour later. О, Марик, привет! Привет. Ой, да не переживайте вы так. С вашим сыном все хорошо. Ой, ну и слава богу. Ой, ну что там, как твоя-то? Ой, да начинаю выходить, это сразу такая: «А, ты меня точно ругать не будешь?» Так, буду, конечно. Аналогичная ситуация. Дочь у вас умница. Ой, ну это радует. Ой, да хоть срач в своей комнате уберут наконец-то. Сейчас придем домой, там посуда помыта, полы пропылесошены, полки протерты, ну красота. Теперь мне нужно поговорить с мамой Паши и мамой Насти. Господи, что случилось? А ваши дети наблевали, это еще мягко сказано, на учительницу биологии и взорвали кабинет химии. Ой, да не переживайте, с вашим сыном все хорошо. Ой, ну и слава богу. Дочь у вас умница. Ой, ну это радует. Теперь мне нужно поговорить с мамой Паши и мамой Насти. Господи, что случилось? А ваши дети наблевали, это еще мягко сказано, на учительницу биологии и взорвали кабинет химии. Вот скажи мне, почему все хвалят, а я должна сидеть с красным лицом? Дома поговорим еще. Run. Я успею. Так, ладно, действуем сразу. Маме посуду помыл, пропылесосил, поклеил обои, построил 2 дома, сделал реактивный двигатель и купил тебе машину. Да мне плевать, Боб-строитель! По порядку! Мне учитель сказал то, что у тебя 5! Так это же хорошо. 5 двоек! Ой, Откуда столько? да я случайно классы перепутал, пришел в 11 и 5 двоек получил. Вы зачем на учителя биологии наблевали? Случайно. Случайно? На учителя, да? Ладно, мы с Настей трелись в столовке, не успели добежать до туалета и случайно... Ну, короче, она сама сказала, ничего страшного, это естественно. А, ну да, она же биологичка. Так, следующее, вот это меня просто убило. Вы зачем кабинет химии взорвали? Ну, мы изучали взрывчатые вещества. И? Что и? Нам Юрий Николаевич на лекции сказал, теория мертва без опыта. Так, все, 2 недели на домашнем аресте, сидишь дома, никуда не выходишь. Ну, по кайфу. Ну, в смысле, ходишь на учебу, после учебы сразу домой, никаких гулянок. И посуду плохо помыл. Мама, короче, меня подруга на ночевку позвала, пить и курить мы не будем. Если она придет сюда, то мы будем вам как минимум мешать. Во-вторых, по моим данным, ты ложишься ближе к 11 вечера, а мы хотели посидеть до утра. Также хотел добавить, что на этой неделе я закрыл все свои долги, все обязанности потом я выполнял, каждый день выносил мусор, мыл посуду, убирал за кошкой. Поэтому я думаю, что я заслужил хотя бы одну ночевку своей подруги за эти 3 года. Я тебя просила во вторник пропылесосить. Ты пропылесосил? Нельзя? Нельзя. Снюсова здесь, Вилгин. Где? Ну, он был в сети в 4 ночи, поэтому, скорее всего, он спит. Ай, bitch. А чё как рано? Ну, Заюш, я просто не ложился. Ирина Сергеевна сделала таблицу по военному коммунизму, можно показать? Даже Алена не сделала. Ну, вроде все есть, все правильно. Молодец, 5. Спасибо. Что? Умная, что ли? Ну, в отличие от тебя, да. Так, пишем тест. Какой-то? Ой, люблю тесты. Так, разбираем тесты. На все про все у вас 20 минут. Все, я сделала. Как? Обычно, проверьте. Алена, а ты сколько написала? Ну ладно. Поставлю 5. Откуда мозги у тебя? Ой,
Да у меня преподаватель по истории есть свой личный. Посоветуй. Себе! Ну ладно, Кристина ее зовут. Она уж больше 4 лет готовит своих учеников к ЕГЭ, которые сдают на 80 плюс баллов. Вот ее инстаграм фоткой. Все. И ссылка в шапке профиля. Переходи, не стесняйся. А ничего, что я